23 февраля. В 2 часа ночи все населенные пункты Чечено-Ингушетии оцеплены войсками. Выставлены засады и дозоры для недопущения выхода местного населения из зоны оцепления. Отключены все радиотрансляционные станции и телефонная связь. В 5 часов утра мужчин созывают на сходы, якобы на торжественный митинг в честь Дня Красной Армии. Собравшихся тут же окружают пулеметчики в полной боевой готовности и объявляют им решение вождя СССР Сталина о вечной депортации в степи Средней Азии. В это время в двери домов уже стучались опергруппы НКВД, выгоняя из них женщин, детей, немощных. Людей буквально излавливали прямо на местах. Люди ничего не знали о судьбе своих родственников, оказавшихся в ту ночь в другом селе, вплоть до прибытия в Казахстан. Во второй половине дня 23 февраля почти во всех районах Чечено-Ингушетии выпал обильный снег, в связи с чем создавались затруднения в перевозке людей до пунктов погрузки, особенно в горных районах. Это обстоятельство стало роковым для нескольких тысяч человек, которые будут названы нетранспортабельными. Чтобы не нарушать сроки погрузки в эшелоны, сотрудники НКВД умертвляли людей прямо на местах, расстреливали, топили в озерах, сжигали заживо. Таких страшных мест в одной только горной части Ингушетии несколько. В мечети селения Цори заживо сгорели около 50 человек, в Течахке 80 человек. Сожжены люди в школе-интернате селения Хамхи. В Чечне сожжены, по разным данным, около 700 человек в селении Хайбах. Древние башни в Ингушетии взрываются зачастую вместе с жильцами. Так в башенном поселении Кях, как и во многих других, не оставили ни одну целую башню. Уже к утру следующего дня из населенных пунктов будет вывезено 333 739 человек. Всего до 29 числа количество отправленных в ссылку составит более 490 тысяч человек. Территорию ЧССР разделят между соседними республиками – Ставропольским краем, Дагестаном, Грузией, Северной Осетией. Все без исключения работники НКВД и жители соседних республик, участвовавшие в операции по выселению ингушей и чеченцев, были представлены к награде Героев СССР. В это же время звезды героев на фронтах Великой Отечественной войны получали свыше 50 тысяч ингушей и чеченцев, воюя на передовой с внешним врагом. После того, как их народы были объявлены врагами народа, их снимают с фронтов и с них снимают награды. Многие из них получили заслуженные медали только после развала СССР, в отличие от воинов НКВД, выселявших их матерей, жен, детей, родителей из их же домов. После смерти Сталина назад не вернулось свыше 40% депортированных. 23 февраля станет черным днем в истории ингушского и чеченского народов. За всю свою историю ингуши и чеченцы не раз сталкивались с угрозой уничтожения. Во многом превосходящие их силы ставили их на грань существования. Но никогда прежде эти народы не сталкивались с такими подлыми методами. Советское руководство совершило акт вероломства и чудовищной жестокости, ничем не уступавшей в цинизме гитлеровскому фашизму. Навсегда останется в памяти каждого настоящего ингуша и чеченца святая память об отцах, память о сотнях тысячах погибших. 23 февраля. День памяти и скорби. Далгозат Облдул Бейнчар.